Всем привет! Конечно, мы просверлились. Будем дрючить какую-нибудь рыбеху. Надеюсь, что нам сегодня повезет. Да, я блокер. Да, я блокер. Куда? Я попробую пока на блесенку. Хотя мужики сидят на марму. Девочка достает свои снасти. Модернизированный под новый поплавок. Нет? Ну, значит, у тебя новый килок. У тебя такого не было. Или удочки такой не было. Просто она такая. Ты делаешь домку? Пока ничего. Сука, была поклевка. Вот урод, а. Ебать, нахуй. Нихера себе. Вера, ну-ка, это, покажи уже. Ничего себе. Вообще красавчик, ты смотри какой. Ребята, блин, вообще какой. Ну-ка давай-ка попозируй нам. Посмотри какой красавец. Смотри, свет. Позирует нас. Позирует? Обалдеть. Шикарно. Ну, Кира, все, опять меня обловила. Ой, конечно, тут их много, Все. Размочили счетно. Красная мармышка, да, у тебя? Ой, я поставила эту красную. Такой мармышки я еще не видел. Ты ее сама делала, что ли? Зачетный, зачетный. А у меня пока нифига. Давай. На бис. Ну, по крайней мере, у нас уже что-то есть. То есть
Тут с такой погодой, да и без рыбы, это было бы печально. Кирочка поймала мутанта соленого озера. Я поймал два вот таких вот кусочка. Я поймала кусочка. Один вот такой кусочек вот барахлит. Царя и ёрш. Смотри, какой ёрш. Так бы съел бы. Прям тут. По килограммам я, конечно, киру проигрываю, да? И по килограммам. Как это нет? Неправда, у меня не клюет. Да, согласен. Это большой минус. Надо первым делом, наверное, слышать, где я. Ну, один-то есть. Я думаю, они как-то это самое по времени, ну, как типа как меняют друг друга, получается. Потому что в тот раз тоже вот сначала окунь пошел, а потом ёрш. И там окунь просто проскакивал периодически. Я не знаю, просто может у них это самое. Питают. Ну типа да, питаются они, может быть, в разное время. Как летом тоже сначала плотва идет, потом раз окунь пошел или наоборот. Подлещик начинает задалбливать под вечер, как ошалелый. Ничего не дает, это самое, рыбе другой ничего не дает брать. Ну что, Кирочка, ты довольна рыбалкой? Я так бы про форму спрашиваю. Да, вот у нас затишье полное. Птички полом стоят. Зато смотрите, какая погода. Туман. Нам еще 1,5 километра обратно топать. Ну да, если в тумане мы ее найдем. Не знаю. Какая красота. Народ сидит. По идее. Ну, рыбалка у нас все равно удалась. 10 штучек я поймал. Ира там сколько-то поймала. Я знаю, что ты не считал, ты не любишь считать, это я люблю считать. Некоторые по 400 штук считают корешки, блядь. Я вчера поймал 400 голов. Позавчера 500 было. Я вот сижу и иногда думаю, ну тебе это вообще зачем? Не, ладно там 50 штук посчитать, это ж надо 500 посчитать. Вообще дурдом. Ну не суть. Люди в палатках. У нас тоже вот палатка, но мы ее так и не обновили. Посмотри, как быстро это самое. Туман растягивается, как быстро.
Солнышко целый день, считай. Припекло. Этих дальних там вообще уже почти не видно. Кто-то что-то ловит вроде. Еще. Ну так не вижу этого. Палатки там между собой разговаривают. Ну что, вот и подошло наше приключение к концу, к финалу. Сматываем мы удочки. Хорошо посидели, погода порадовала. Солнце. Красота. Поймали рыбки. И нам еще вон туда топать. Ай, красота. Кирочка уже собралась. Нам еще столько топать. Все, сматываем удочки. Более-менее такой клев во второй половине дня, да, Кир, начался? Все равно. Ну, все равно после 11 где-то началось. Застряла, блядь, что-то. Лайка. Не захотели больше ничего. Так. Да, ей-то пофигу. Эти морозы. Лайка есть лайка. Рыба. На солнышко провожает. Да это-то бери с собой, бери. Большого. Хватит мне этих маленьких. Нажарю. Теперь надо как-то нам Сейчас. разместиться. Леша, где это? Желтое это. Вот. Нет, его сначала надо отбить надо. Ай, блин, забыл. Сейчас. Я туда убрал. Как будто не туман, слышите? Как будто не туман, а гора такая. Красота. Обалдеть.
Обалдеть, обалдеть. Ну и что делают? Ага. Ты какая в океане? Ты все плывет в нашем тумане. Ничего вокруг Не видно. не видно. Белый снег, как белый свет. Вот начал мне водить с собой за снег. Еще просто жесть. Красота такая. Фу. Алло. Ну, уже. Обалдеть. Нам еще час идти. Эх, красота. Все. Рыбачки почти скрылись с глаз уже. Смотри, какой закат вообще просто. Обалдеть. Ну да. Все, меняемся. Ну, прилично все равно, да. Местами. Где-то больше щекотки. Где-то чуть. Там лед. Ну, вода. Наверное. Маленькое море. Да. Офигеть вообще-то.